пока что. Через, я думаю, вот четверг, через неделю. Блять, правда, все разрешится. Либо, когда вы узнаете о вот этом пиздеце, что нихуя все идет не по... Вы даже поговорить о чем-то глубоком и высоком, может просто поугадать видосиков из ТикТока. Рад пообщаться. Что бы ты выбрал? Быть нищим в реале или быть нищим в игре? То есть, если ты проигрываешь... Рыба, рака, скорпиона. Мужчины. Да ё-моё, я не могу уже просто. Мне... Ребят, я болею, извините, пожалуйста. Я буду чихать, я буду сморкаться. Я у всех знаков зодиака сморкаюсь. Я уже тут это набирается. И все вот так вот перечеркнулось. Я сижу, мне стыдно, блядь, что могут подумать, не дай боже, что от меня пахнет. Ой, бля. Я так поняла, что мальчик просто перенервничал. Ну, мальчики, блядь. Ну, этот акс-анархия, вот еб... Ну, что? Угадай настроение. Любовь, угадай. А будь здорова сказать, что тебя мамка не воспитывала в детстве? Я понимаю, всем очень надо проверить, но... Ну, вот так. Ой, где? Sorry. Короче, продолжаем. Всего негативного в жизни. Сейчас мне еще плакать из-за кофты. Да вы что, с ума сошли? Че это я буду плакать? Ногтевой процесс, который с вами совершали, да, с вашими ногтями. Правда. Дальше. Идете либо к врачу, Анастасия. Поняли, да? Мне нравится, как она выглядит. Мне нравится, мне нравится. Хорошенькая. Такая прям интересная внешность. Осик сегодня. Всех чмокаю в писи в сиси. Сейчас чихну. Блять. Так. Вот.